Здравствуйте, могу с вами пообщаться, пару вопросов задать? Я журналист из России. Да, конечно. Да. Расскажите, А с какого вы канала? А я с телеканала «Дождь». Секунду. Вот, Секунду. Да. Странно, я вот вас не видел на «Дожде», я смотрю. Да, я уже там Как-то. давно работаю, уже несколько лет. Здесь. Вот, расскажите, пожалуйста, что вы думаете? Я тебя узнал. Подождите, Ты что? чё? Что? Ты с Воробьев Лайв? С Воробьев Да Лайв? подождите, Убери стой! камеру, Да подождите! Давно, убери камеру.